Знакомьтесь, это американская кобыла. И в 1642 году американский суд приговорил ее к смертной казни. А вместе с ней корову, 2 коз, 5 овец, 2 телят и даже индейку. А все потому, что у них была любовь с Томасом Грейнджером. Дело было в Плимутской колонии, будущей Америки. 16-летний Томас в самый разгар своего пубертата решил оприходовать пару телочек. Буквально. Пока его однажды не застукал прохожий. Сначала он все отрицал, но потом признал свою вину и сознался во всех 12 преступлениях. Некоторых овец ему даже пришлось опознавать среди других на допросе. А по религиозным законам того времени казнить полагалось всех виновных. И человека, и зверя. Поэтому перед тем, как наказать Томаса, расправились с его любовницами. Таких случаев в нашей истории было очень много. В начале 16 века во французском Оттине крысы сожрали урожай ячменя. Церковный суд вызвал их в качестве обвиняемых, ведь считалось, что они под управлением Бога. Крысы почему-то в суд не явились, и их защищать назначили молодого юриста Бартелеми де Шассена. И он доказал, что они не явились из-за опасных кошек на улице, а еще, что повестка им была вручена неправильно. Французы. Мы сейчас смеемся, но эти люди были не глупее нас. Просто для них животное было чем-то средним между вещью и человеком. Существом, у которого может быть вина, может быть честь, может быть выбор. И на самом деле с того времени мало что изменилось. Сегодня мы поговорим о самой неудобной границе в человеческой психике, о границе между человеком и зверем. Что творится в голове у тех, кого по-настоящему тянет к животным? Считается ли это отдельной ориентацией, гендером или болезнью? Правда ли, что фетиш на фуре тоже болезнь? Почему одни и те же люди сначала делали из животных богов, потом судили их как убийц, а теперь защищают их как детей? И если вы любите своего кота или собаку, зоофил ли вы? Давайте перенесемся очень далеко назад. Первое животное, которое приручил человек – собака. И единственное, кого мы одомашнили еще в ледниковом периоде, задолго до земледелия, городов и любой цивилизации. Самым древним находкам, похожим на собак, больше 30 тысяч лет. Есть красивая версия, что это мы приручили волка, подкармливали, брали на охоту и ему умилялись. Но многие ученые считают наоборот, что волки приручились сами. Самые смелые и наименее пугливые подходили к людям, подъедали наши объедки, а мы это терпели, потому что они предупреждали об опасности и помогали загонять добычу. И в целом защищали нас. То есть просто выгодное сотрудничество. С кошками история похожая, только еще более корыстная. Примерно 9,5 тысяч лет назад, когда человек уже освоил земледелие и начал хранить зерно, у амбаров завелись мыши. А за мышами пришли дикие коты. Люди их не гоняли, наоборот, были рады, ведь коты бесплатно защищали урожай. Так и вышло. Не человек выбрал кошку, потому что та его защищала, а кошка выбрала человека, потому что у человека были очень выгодные проблемы. А мы не сопротивлялись. Древнейшее доказательство этой дружбы нашли на Кипре. Там, в могиле возрастом 9,5 тысяч лет, человек лежит вместе с котом. Возможно, кто-то уже тогда так любил своего питомца, что захотел уйти в вечность вместе с ним. Уже многие века мы делим с ними еду, тепло, кровь и даже ДНК. Вы с вашим домашним животным на уровне генов похожи почти на 90%. И не потому, что вы собака, а потому, что все живое на Земле произошло от общих предков, и куски одного и того же генетического кода мы делим вообще со всеми. Поэтому зверь внутри нас — некрасивая метафора. Это и есть мы. У нас вместе с млекопитающими есть ген, что расщепляет лактозу, молочный сахар. У котенка, как и у ребенка, этот ген включен, пока он пьет молоко мамы. Но с возрастом ген потихоньку выключается. Поэтому миф о пользе молока во многом опасен. Ведь у взрослого кота и большинства взрослых людей от него будет только понос. И у меня тоже. Это арахиса. Наша ДНК — это целая книга о нас, как жить, что есть и даже чем стоит заниматься в жизни. И чтобы ее прочесть, я сдал ДНК-тест «Генетический паспорт» от Генотек. Он показал мое происхождение, показал мою предрасположенность к 187 заболеваниям и указал на реальные риски. А вместе с этим дал рекомендации, какие витамины пить, какие продукты чаще есть и какие анализы нужно сдавать регулярно. И действительно, в моем роду очень много проблем с сердцем, которые могут казаться и у меня. А еще показал риск действительно подтвержденного врачами
синдрома Жильбера. Поэтому рекомендации от Генотек буквально могут спасти мне жизнь и ее продлить. Ну и, конечно, в будущем, когда я буду планировать ребенка, это поможет снизить риски уже его заболеваний. Тест дается один раз, а инструкцию вы получаете на всю жизнь. К тому же, купив тест, вы получите консультацию с врачом, который ответит на все ваши вопросы. Узнай себя вместе с Генотек. Заказывайте свой генетический паспорт со скидкой 65% по промокоду Альберт3, а ссылка в описании или по QR-коду на экране. Но мы любим их. А любят ли они нас? С собаками уверенная да. Подобные опыты проводить достаточно тяжело, но в одном из них собаки дольше ковырялись со сложной игрушкой, если хозяин просто молча сидел рядом. Если человека не было рядом или был чужой, фокус не работал, а интерес пропадал. То есть ваш питомец буквально черпает уверенность из вашего присутствия. А другой эксперимент показал, что при зрительном контакте собаки с хозяином у двоих подскакивает уровень окситоцина. А вот с кошками однозначного ответа нет. Есть исследования, в которых окситоцин рос только в случаях, когда она сама инициирует контакт с вами, а когда пытаешься погладить силой, наоборот падает. То есть коты тоже любят, просто строго на своих условиях. Дело в том, что собака произошла от волка, а волк живет в стае, это социальный зверь. Не просто так именно собак называют лучшим другом человека. А кошка произошла от дикого африканского кота-одиночки. Тот охотится один, живет один, никакой стаи у него нет и никогда не было. Поэтому кошка и одомашнилась куда позже и по своей воле, и под зависимость человека ее никто не затачивал. Дрессировать их в разы сложнее. Причем привязана она сперва к территории, а уже потом к людям на ней. Вот и вся разница. Собака носит свой дом за хозяином, а кошка просто пускает с хозяина в свой дом. Но почему мы их вообще любим? Есть такое понятие – детская схема. В 1943 году австрийский зоолог Конрад Лоренс, один из основателей науки о поведении животных, предположил, что эволюция вшила в нас жесткий код умиления. Большая голова, огромные глаза, маленький нос и слегка неуклюжие движения. С этого мы умиляемся для того, чтобы мы инстинктивно любили и не выбрасывали на мороз собственных младенцев, какими бы громкими и проблемными они не были. Видишь эти пропорции, и мозг послушно вбрасывает дозу окситоцина. И поэтому эволюция заставила подстраиваться и животных тоже. Только уже под нас. В науке этот процесс называется неотения, способность животного сохранять детские черты, когда оно вырастет. Дикий волк взрослеет и становится суровым хищником, а собака или кошка всегда хотя бы частично, но сохраняет детские черты. Впрочем, человек и продолжает скрещивать наиболее милые породы. Поэтому мы своих питомцев называем малышами и разговариваем с ними как с детьми. С самого начала животное для человека было не просто угрозой или едой. Оно стало ему очень близким компаньоном, другом и партнером. Вы наверняка знаете эту постройку Большого сфинкса в Гизе или видели изображение богини Бастет. Древнеегипетская культура тесно связана с животным миром, где почти каждый обитатель фауны олицетворял ту или иную сферу жизни. А потому, что Египет того времени был сельскохозяйственной сферодержавой, что зависело от зерна и реки Нил, где от урожая зависело все. И человек в животных видел знаки. Кошка берегла зерно от мышей, бык воплощал силу и плодородие, а сокол парил в небе, как бы следя за всеми. И так человек связал это воедино, и животных начали ассоциировать с проводниками богов и их силы, и потому сделали их священными. Аналогичное произошло вообще везде, ведь поклонение животным – одна из самых первых и древних форм религии на планете. У древних славян особое место занимал медведь. Его считали спутником бога скота и богатства Велеса. И его почитали и боялись настолько, что произносить настоящее имя зверя было запрещено. То есть медведь — это не настоящее имя, которое мы знаем, а кличка-заменитель. У древних греков его называли Арктос, у римлян он стал Урсус, но в оригинале предполагают, что имя этого зверя звучало примерно так. Короче, как его зовут, мы до сих пор не знаем, просто из-за страха и табу. А в народах Сибири медведь считался вообще прямым родственником, дедушкой. В общем, стереотипы появились не просто так. Мы жили в мире, где наша жизнь целиком висела на животных. Ушло стадо, вы умерли с голоду. Подобрался ночью волк, вас съели. Это не просто существа, это сила, которая решает вашу жизнь. Животное в таком мире буквально граница между жизнью и смертью. И оно умеет то, чего не умеете вы. Видит в темноте, бегает быстрее, чует добычу, не боится того, чего боитесь вы. Неудивительно, что человек посмотрел на зверя и увидел в нем не зверя, а бога. И начал его
В Древней Индии существовал ритуал Ашваметха. Считалось, что конь олицетворяет высшую власть, мужскую силу и солнце. Итак, цари одного государства отправляли коня с охраной в странствие, и чью землю он пересек, то земля царя. Если это чужое государство, то либо подчинись, либо прими бой. Если ритуал завершался удачно и конь через год возвращался целым, царя объявляли неоспоримой владыкой, а коня приносили в жертву. Вот только убить его было мало. После жертвы главная жена царя ложилась рядом с мертвой тушей, их накрывали покрывалом, и она изображала с конем близость, произнося стихи о семени и плодородии. Зачем? Затем, что коня не убивали, его силу пересаживали. Мощь солнца и мужскую потенцию священного зверя через царицу переливали в царя и во все государство, чтобы земля рожала, а власть не прерывалась. В этот момент царица была не женой, она была проводником, сосудом божественной силы. И так делали настоящие цари. Самудрагупта в IV веке чеканил в честь такой церемонии монеты, а самую последнюю провели аж в XVIII веке. Само собой, это не было практикой всего мира и государств. Это, в конце концов, не инцест. Во многих государствах это было таким же табу, как и у нас сейчас. Одно из древнейших сохранившихся правил о скотоложстве создали хетты, примерно 3500 лет назад. Правда, наказание там разнилось от вида зверя. За корову и собаку смерть, а за коня и мула ничего. Просто к царю больше не подходи. Ну, типа ты минус вайп. Похожий запрет затем появляется и в Библии. Правда, там вид не имел значения, а казнь полагалась и человеку, и зверю, как соучастнику преступления. И так держалось веками, вплоть до конца 19 века, когда смертную казнь начали заменять тюрьмой и стали наказывать только человека. А то, что зверь — существо, которое может чувствовать и страдать, целые страны официально начали признавать только в нашем веке. И то до сих пор не все. То есть, хоть и со своими нюансами, но по сути с того момента ничего не изменилось, и граница в вопросе сексуальности была достаточно строгой. Как и не изменилось то, что животное всегда было для нас ресурсом. Логично, что нам, как всеядным животным, это в первую очередь продовольственный ресурс. Мы их едим. Но вместе с этим в разные эпохи и для разных народов они также отвечали на определенные вопросы или выполняли нужную им роль. В наше время до сих пор существует множество праздников, где жертвоприношение животных — это священная основа, где животное играет роль связи с Богом. И сомневаюсь, что ваше домашнее животное вы завели не потому, что оно выступает в роли вашего лекарства от одиночества или стресса. Но вряд ли оно сможет в реальном времени измерить ваш пульс. А вот смарт-часы Case Guru еще проследят за состоянием сна, уровнем кислорода в крови и состоянием сердца. И умеют делать это круглосуточно. Причем это действительно технологичный гаджет от отечественных разработчиков. Вся программная начинка, дизайн, умные алгоритмы и жесткие тесты устройств создаются командой инженеров в Тюмени. Часы собираются на передовых заводах в Китае, где сосредоточено около 90% всей мировой электроники. Но именно в Тюмени продумывается каждая деталь. А основатель бренда Вадим Боков, которого в прессе даже прозвали тюменским Илоном Маском, лично контролирует разработку и производство для контроля качества. А поскольку продаются они напрямую от разработчика, вы платите только за технологии. А технологий тут достаточно. Инженеры зашили в часы собственную нейромодель сенсора, которая превращает обычный аксессуар в персонального ассистента по анализу вашего здоровья. И в зависимости от вашего образа жизни есть несколько моделей. Case Guru Nova 2 — идеальный выбор, если вам нужен стильный и технологичный аксессуар. У них изогнутый дисплей с шикарным панорамным обзором. Плюс тут отлично прокачали динамик и микрофон. Case Guru Sport 2 созданы для активного движения и спорта. У них сверхпрочный гибридный корпус с крупным HD-экраном. И Case Guru Classic 2 для тех, кто ценит строгий стиль с главной фишкой — рекордно мощным аккумулятором с защитой от старения, рассчитанной аж на 7 лет работы. Сюда внедрили более 150 спортивных режимов, а алгоритм сенсора выдает точные рекомендации по восстановлению организма. В общем, выбирайте свои смарт-часы Case Guru по ссылке в описании или по QR-коду на экране, с быстрой доставкой по РФ, Беларуси и Казахстану. И забирайте промокод Альберт, который даст вам скидку до 1000 рублей. И вот раз уж мы такие плохие и корыстные, почему мы не пересекли самую тонкую и интимную черту? И кто же все-таки ее переходит?
В головах миллионов типичный зоофил — это тиран, садист и изверг. В общем, олицетворение мерзости, зла и часто низкого интеллекта. Но вот вам Адам Бриттон, зоолог с докторской степенью, именитый ученый. Но в 24 году он получил 10 лет тюрьмы за жестокость над как минимум 42 собаками. Умный, с образованием, но садист. Наверное, дело в зле. И действительно, жестокость к животным психиатры считают очень серьезным тревожным сигналом. В детском возрасте это прямой признак расстройства поведения. И среди тех, кто потом вырастает в насильников, она встречается заметно чаще. В 60-х судебный психиатр Джон Макдональд даже заметил у самых садистичных пациентов странную тройку из детства. Издевательства над животными, поджоги и энурез. Ночное недержание. Да, обоссавшийся ночью садист. Такое странное сочетание. Но как бы вы описали защитника животных, который почти не ел мясо, пробился в высокую политику, не окончив даже среднюю школу, и протолкнул один из самых жестких в мире законов о защите животных? Звали его, кстати, Адольф Гитлер. Так все же, где же эта черта? У людей с болезнью Паркинсона есть лекарства, которые бьют по дофаминовой системе. Дело в том, что при Паркинсоне в мозге постепенно гибнут клетки, которые вырабатывают дофамин. И когда дофамина становится меньше, человек теряет контроль над телом, появляется тремор, скованность, медлительность. То есть в основе болезни лежит нехватка дофамина в двигательных цепях мозга. И поэтому логика терапии простая – помогать синтезировать дофамин лекарствами. Но у них есть побочка. Примерно у каждого 7-го на них развивается расстройство импульсного контроля. Тихий пенсионер вдруг начинает патологически играть в казино, скупать хлам, переедать или становится гиперсексуальным. И в самых редких случаях эта гиперсексуальность доходит и до влечения к животным. Причем у тех же больных, которых еще не лечат этими таблетками, тяга к азарту и сексу не выше, чем у любого из нас. Скачок начинался только с препаратом, а стоило снизить дозу, приходило в норму. И не потому, что пенсионеры зоофилы, а потому что дофамин отвечает не за удовольствие, а за желание. Это буквально сигнал «делай это». И есть два важных маршрута, по которым он поступает в мозгу. Первый — нигростриарный путь. Там он отвечает за моторику, как бы разрешая движение руки или ноги. А есть мезолимбический путь. Это система награды и желания. Если залить эту систему искусственно, мозг начинает компульсивно хотеть всего. Как наркоман. Именно поэтому те же таблетки делают лудоманов из людей, которые за всю жизнь ни разу не увлекались азартом. Ведь расшатанная и нестабильная дофаминовая система выкручивает желание на максимум, цепляясь вообще за что попало, что попадет под руку, ведь ослабевает контроль. То есть вот и объяснение, это просто сломанный механизм мозгу. Но у настоящих зоофилов все иначе. Наверняка вы убеждены, что ваши кот или собака чувствуют вину, когда нашкодили, ревнуют назло. Это называется антроморфизм, когда человек приписывает человеческий облик и чувства чему-то, будь то явлением природы, объектом и животным. И если это так, то это круто, значит вы здоровый, эмпатичный человек. И знаете, кого можно назвать одними из самых эмпатичных людей? Зоофилов. Психологи давно заметили закономерность. Нередко, чем хуже у человека с привязанностью к людям, тем сильнее он привязывается к животным. Он чувствует к ним более глубокую эмпатию. И теперь представьте человека, для которого другие люди — это опасность, которого отвергали, обижали, предавали, а потому рядом с людьми ему тревожно и небезопасно. Испуганный ребенок успокаивается рядом с собакой лучше, чем рядом с добрым, но чужим взрослым, потому что животное более предсказуемое и безопасное. И именно поэтому самому отвергнутому обществом человеку именно зверь становится самой безопасной привязанностью на свете. Мы крайне социальный вид с очень беспомощными детенышами. Человеческий младенец не выживает в одиночку, ему нужен кто-то. Именно поэтому эволюция разработала систему привязанности, которая стала одним из ее самых крутых изобретений, благодаря которой создавались союзы, государства. Ну и благодаря ей живы мы с вами. Но одновременно это стало нашим сильнейшим биологическим наркотиком, с которого никогда не получится слезть. Вы наверняка замечали, что во всех сериалах, фильмах и книгах зачастую главные злодеи — это самые несчастные до любви люди. Те, которые через власть, контроль, доминирование и прочие доступные им методы пытаются компенсировать то, чего не хватило. Каждый из нас как определенный пазл, которому, чтобы быть психологически здоровым, нужно быть изначально правильно собранным. Но если по какой-то причине пазл повредили, например, показав, что любовь может быть крайне небезопасной, или его просто не добавили в конструктор, психика делает ровно то, что делает всегда. Достраивает недостающее.
которая обязана быть. Итак, один это компенсирует через месть и власть над другими, другой компенсирует это интеграцией другого в себя и становится каннибалом, а другой через связь с самым безопасным. Каждый владелец кота считает, что видит любовь в его глазах. Так и зоофил проецирует желаемые ему чувства и согласие в близкое ему животное, которое вряд ли сможет объяснить что-то на человеческом языке. Безусловно, это лишь упрощение. У науки нет такой строгой научной модели. Однако по исследованиям и опросам в тематических сообществах самой частой группой были вовсе не садисты. Самая частая группа описывала свои чувства одним словом – любовь. Но что такое эмпатия? В некотором роде это довольно корыстное чувство. Мы якобы чувствуем эмоции и переживания другого человека. Но по факту часто чувствуем ровно то, чем наделяем его сами, исходя из того, как бы мы хотели, чтобы с нами обращались в сложной ситуации, или не хотели бы столкнуться на своей шкуре. Ведь согласитесь, редко вы испытываете эмпатию к своему заядлому врагу. То есть эмпатия для многих такая же проекция чувств, желаний и домыслов. Ровно как тысячи лет назад люди проецировали на животных свои желания и потребности, так это делают до сих пор. Как в Египте строили статуи с телами животных, якобы наделяя себя их силой, как в Индии через них доказывали свою мощь, так и зоофилы наделяют животных чувствами, которые хотели бы почувствовать. А что делают фури? Фури — это гигантский жанр художественной порнографии, насчитывающий миллион различных рисунков и внутри которого циркулируют сотни тысяч долларов прибыли среди художников. Ну а если проще, то это огромная субкультура людей, зародившаяся в конце 70-х в Калифорнии, что ассоциирует себя с выдуманными и отчеловеченными персонажами, часто животными, как герои мультфильмов. Только главное отличие этого от того же косплея, где подросток надевает костюм известного супергероя и чувствует себя этим героем, чей характер написали сценаристы и режиссеры, в том, что тут персонажа человек придумывает сам, фурсону. Так это называют. А так как это живет именно в арт-пространстве, персонаж может быть любым. Можно выбрать любое тело и любой характер, что не всегда связано с животными. А если и связано, то лишь потому, что определенное животное уже дает нужную ассоциацию в виде верности, хитрости или силы. По исследованиям, представители этого сообщества – молодые люди, часто затравленные и отвергнутые обществом. Заметная доля из них – аутичные, то есть те, кому в обычных социальных ролях тесно и небезопасно. И через своего персонажа они создают своего аватара с желаемыми чертами. А все арты для взрослых – это не порнография в привычном смысле, она для них второстепенна. В основном это художники для своего выдуманного «я» придумывают выдуманные сценарии. Является ли это зоофилией? Скорее нет. Это просто люди, которым стало некомфортно в своей социальной роли, и они выдумали другую, наделенную теми качествами, что они бы хотели прожить или какой силой хотели обладать. В некотором смысле Древний Египет — это один сплошной фандом фури. По этой упрощенной логике многие парафилии, в том числе некрофилия или каннибализм, впрочем, как и прочие человеческие предпочтения, формально являются родственниками, ведь часто являются отростком от одной потребности. Просто у кого-то она искалечена, искажена или вовсе сломана. Это как большая таблица из условий. Соберите свою и найдете свою парафилию. Вспомните ролик про фетиши. Ровно по той же логике, что мы с вами являемся родственниками с дубом и кишечной палочкой, благодаря общему предку Лука, который жил около 4 миллиардов лет назад, от которого произошло все живое на Земле. Звучит и правда очень философски. Любовь — наш с вами общий ген и наш с вами единственный смысл жизни, который каждый из нас ищет разными доступными путями. И не совсем удачное место, но у нашего канала давно существует закрытое сообщество для общения и развития. И недавно мы ему сделали собственное приложение, где можно и обучаться новому, благодаря моим авторским гайдам и курсам, и знакомиться с людьми со всего мира. Подробности в описании, и там же промокод на бесплатный доступ. Но наука далека от блогерских умозаключений. Зоофилия — это в первую очередь действие, а желание или дурная мысль им не является. А реализовывается она по разным причинам. Возможно, человек живет в изоляции, и животное является единственным доступным ему существом. Возможно, человек эмоционально и психологически травмирован, а возможно, травмированы его мозг и его внутренние системы. Так или иначе, как только это переходит к действиям, оправданий этому нет. Всего же таких людей, для которых это постоянное и единственное влечение, предположительно меньше 1%. Все остальные случаи — это тираны и психопаты, а это уже совсем другой диагноз. Так что однозначной причины как и почему у науки, как и всегда, нет. Плюс это явление, в отличие от многих других, почти не изучали. Так о чем же был этот ролик?
он был о нас. Как бы странно это ни звучало. Сам зверь за 1000 лет не изменился вообще. Менялись только маски, которые мы на него надевали, и роли, которые мы заставляли его играть. От божества и судьи до преступника и любовника. Животное давно стало нашим огромным зеркалом. Но у любого зеркала есть проблема. Оно показывает только тебя, твои желания, твои травмы и страхи, то, что хочешь видеть ты. Настоящая любовь и эмпатия, будь то к человеку или питомцу, начинается не тогда, когда мы используем кого-то, чтобы залатать дыру внутри себя, или чтобы спрятаться за чужим образом, а когда принимаем себя, жизнь вокруг и своих близких. Поэтому, если делать какой-то глубокий вывод, то берите пример с животных. Любите просто так, искренне и глубоко, а не за что-то, и ничего не требуйте взамен. Чтобы стать полноценным, вам нужны вы, а не кто-то другой. А еще, если заводите питомца, делайте это осознанно, а не просто из грусти. А лучше сразу 2, ведь это не игрушка, а живая душа, которая тоже бывает одинока, когда вас нет рядом. А еще не трахайте животных. С вами был Альберт, подписывайтесь на канал и мои социальные сети в описании. Там же бесплатный бот-психолог и наше сообщество. Всего хорошего.